А теперь мы посмотрим, например, вот что это за человек, который мы сейчас увидим. Это Конгнайти. Посмотрите, это уже другое. Это э, лондонский музыкант. И вообще, как, да, вообще вот драм э, и джангл и дабстеп появляются в э, Лондоне. И связаны, вот драм Бейс и Jungle связаны в первую очередь с именем вот этого человека, который зовут Конго а, сразу, ну вообще он, насколько я понимаю, он родился в Лондоне. Но вот его зовут, ну как бы его сценическое имя, Конго Нати. Конго, почему Конго? Потому что на Ябинге Конго. Потому что, как вы помните, на Ябинге была конгресская принцесса. А Натти, опять же, вы помните, что в Раста uh, комьюнити принято еще друг друга называть Натти, а Натти на итоге означает как бы изящный или модный, изящный, а, какой-то такой, ну, с иголочки одетый, а, вот, а, джентльмен, вот, и вот его зовут Конго Натти, и а, с его именем связано появление драм н то есть агрессивной, быстрой музыки, которая, тем не менее, вот, а, имеет такую вот трайбл основу такую. на первом месте оказывается такой вот барабан. При, этом во всех драм н и джангл треках, практически во всех, но и только если это не какой-то там нюн драм н который уже перестал быть, в общем, драм н например, пендулун. Да? всем известная, например, группа пендулум, пендулум. Драм н самый известный драм н проект планеты, который ну, поскольку он известный, очень популярный, ну, э, он уже не совсем драм н да? он такой, как бы скорее, уже драм н трансовый или хаосовый, джазовый, потому что там появляется вот эта как бы основа, она сглаживается и присутствует уже ну, как бы фоном. То есть на заднем плане ты как бы если прислушиваешься, ты ее, конечно же, различаешь. Но если ты не знаком, ты, ты может быть, даже вот этот нижний слой сразу и не услышишь, и не отличишь. Да? Но вообще в, в классических, во всех драм н композициях на первом плане стоит вот такой как др... э, ритм, ну как, вот, ну как вот везде, без исключения. Вот. А Гонгарь, посмотрите, вот э, сейчас посмотрим, и я не знаю, что, посмотрите, новое, правда, новое видео его, которое называется Revolution. Э, посмотрите, в общем, ну и все увидите сами, да, визуальная социология, смотрим и понимаем. Так сейчас у нас не будет да? Окей. Но текст, например, я пытался найти лирикс, но я не нашел, да, потому что это совсем уже новое, поэтому как-то ну, я сам я не, не успел расшифровать. Посмотрите, но это тоже вот а, такой момент, который присутствует везде. Да. В прошлом вот видео вы видели, и, например, в клипе а, «Детей Марли» мы это видели, когда вот, связь поколений. Обязательно вот, в каком-то таком видео все должны тусоваться вместе. То есть как бы, вот взрослый Конго и вот он стоит такой в шапке с бородой, и куча детей. Потому что... Почему? Потому что... А сейчас мы услышим даже почему. Шапка у него, видите, у него шапка, потому что он, как бы, наверное, вообще а, скорее ассоциируется с Богу и поэтому ходят с покрытой головой. Вот. Потому что Богу это самая радикальная а, растворянская секта, в которой я вам рассказывал, в которой, в которой вот мужчины ходят с дредлокс, но они прячут их в такие челны. Ну, или в какие-то шапки. Но чаще всего в челны. Похоже на какие-то даже сикхистские, -хи -сик но выше. Вот такие вот прям тюрбаны, получается, как такие, ну, вот. А что он тут говорит это еще одна попытка выразить мысли всех молодых all youth всех как бы молодых всех детей всех молодых по всему миру Сатанизм. Из-за ментал дизиз. Что у нас скажет сатанист? Наверное, в суд уже подарит. А, вот сатанизм это душевная болезнь. А вот а девочка при этом стоит вот так. Вот еще. Девочка еще вот так делает, видите? Вот как бы а, так первым так сделал Хайли Селасия. Вот, увидели, что вот, вот так он делал, а потом просто. Расстрел... Но ну, я не знаю, какой смысл он вкладывал в этот жест. Но кажется, он часто так повез. Наверное, может быть, он сам тоже так э, делает. В общем, когда вы видите, например, на MTV, когда кто что кто-то так делает, это значит, что вот таким образом э, делается Макиндавит. Ну, не совсем похоже, конечно. Ну, типа вот, вот треугольничек и вот снизу еще треугольничек должен быть. Ну, как-то вот или вот так. Это, в общем, так руками делают Макиндавит. Вот. И его симптомы это ненависть, жадность, а, а недостаток самоуважения и дисциплина. И что, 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 еще раз, что сделать надо? что -то нужно сделать с... Услышите слова. Да, He, this straight to, to yourself, Да, он in yourself. In, in yourself. И тут появляется, посмотрите, да, тут появляется Че Гевара, и тут же появится Хайли Силаси, да? хотя они на разных флангах, собственно. Но, тем не менее, в этом мире они окажутся в одной компании. Yeah. The REVOLUTION a song, The REVOLUTION

Oh, concrete

Но ну, мы слышим все, все то же самое. Поле мало того Брейс проезда и прочее. При этом, при этом эта музыка оказывается очень популярна. как очень популярной клубной музыкой. Да? То есть драм бейс проходит огромный, 90 лет уже огромный огромные, огромные драм фестивали. Как бы и в клубах, ну, в общем, драм бейс не становился с тех пор менее популярным. Да? А, и, при это вот особенность, потому что, с одной стороны, как бы он оказывается перегружен периодически, вот, ну, как бы, в смысле, вот этого самого контекста. С одной стороны, да, с другой стороны, драмой-бейс слушают, ну, как бы все. Ну вот и это не факт, что всякий раз посетители драмой-бейс вечеринок понимают, вот о чем а, поют вот эти люди на а, а, айтоке, например. На... А что ты спустишь? Вот он тебе квест что Такой эфиопский, эфиопский крест, да, это да, тоже такая важная, важная штука, да, вот и вот. А... Это постоянно в Растафарианстве постоянно соседствует Магин Давид и такой вот эфиопский крест. Потому что, ну и вообще эта история, конечно, взаимоотношений между... Кажется, что в афроамериканском комьюнити, ну не только в афроамериканском, но и видите, как в афроанглийском, вот в а, калибском, афрокалибском комьюнити, взаимоотношения между иудаизмом и христианством, они не отличаются от тех, что знакомы нам, потому что, например, для многих черных иудействующих Иисус был таким каким-то черным пророком, ну как бы черным пророком, черным еврейским пророком. Вот. И поэтому, и ну и например вот одна из первых исторических общин Вильяма Сандерса Крауди, Когасок. Church of God and Saints of Christ. Для них, поскольку они на протяжении последних десятилетий пытаются выстраивать взаимоотношения с а, а, еврейскими разными комьюнити, для них важным моментом как раз является а, отличие, от, а, отделить себя от а, христианской популяции, и поэтому они по-разному, по-разному это объясняют. Они говорят, что ну вот это «Science of Christ» — это не потому, что мы считаем, что вот он Бог, а потому что мы считаем, что он вот просто какой великий человек. И, ну вот это, а, с одной стороны. С другой стороны, в эфиопском иудаизме, насколько я понимаю, вот, а, существует, существует институт Дептера, Который описывает fight lobbyist, то есть каких-то таких странствующих а, проповедников, каких-то учителей, у которого ты должен, если ты, например, хочешь стать а, кесом, то есть эфиопским еврейским священником, то ты должен учиться у дептера. А если ты хочешь стать дептером и ты уже кес, ты должен перестать быть кесом и можешь как бы быть дептером. При этом а, у, в эфиопском христианстве существует точно такой же институт. И дептора в эфиопском в общем, выглядят практически точно так же. И поэтому, ну я до конца не понял, как отличить одних от других, да, например. То есть вообще вот эти взаимоотношения, ну и плюс, понятно, например, в ростоприанстве и вот в, в, в разного рода обсинах черных удействующих важным источником оказывается кебронегас. Но кебронегас это, в общем-то, христианский текст. Да о которой вот, о Соломоне, царе Сашеве и вот истории о Менелике, о том, как он изгоняется в Эфиопию и прочее. В общем-то, это христианский текст, но он важен, оказывается, для обеих общин. Да? То есть, потом одновременно и постоянно все разваливается, потому что для американских черных иудействующих Эфиопия оказывается важна в двух смыслах. Потому что, с одной стороны, потому что Эфиопия это... То есть, с одной стороны, в Эфиопии живут фалаша, эфиопские евреи. С другой стороны, вся Эфиопия оказывается, Эфиопия, как таковая оказывается предметом чая и надежд. И поэтому Ихайя Силасия, с одной стороны, он 225-й после Соломона, и как бы вот показывает Магентавит руками, и, но сам он не считал себя вот, мессией. А был объявлен мессией, там Маркусом Гарви и, там, хаулитами, и разными растафрианскими проповедниками. Но сам все это кого не считал и сам он был при этом ну, как бы христианским монархом. Да? Вот и поэтому вот постоянно в этом качестве постоянно раздваивается вот эта история как бы вот христианская и и не до конца ясно как оно все ну, как бы, э, ну, применяется. Да? Вот. Давайте еще посмотрим. А смотрите, как быстро время, время проходит. Да? А, ну или я, знаете, вам покажу сейчас... Давайте что я вам покажу. Ну вот еще я вам покажу. Давайте еще раз. Еще одно. Он знаете Если он сейчас загрузится, опять еще, смотрите, а вот наверное, Джабариарс, посмотрите, э, воины Бога. Но это вот прям драм-н-бейс, драм-н-бейс. Хайли Силаси И видим да, портрет большой портрет Хайли сзади Который как раз делает вот эту вот В смысле вот визуальной социологии, да вот, что вы видите, это еще очень важная тема, ну как бы вот а, общинность как бы коммунальность. Вот о, как бы, коммунальности. и входы вы увидите, хип вход клипа вы увидите это то же самое. И вот брейки, и драм вот, н видео, видео, когда кто-то приходит, кто-то приходит, кто-то кого-то обнимает, кто-то вратается. Кто как, как вот эта тема вот, партийности или вот коммунальности очень важная. Да? она просто как бы стереотипно присутствует ну, как бы повсюду, очень часто. Тогда как бы вот общинный центр. Так, как, вот сидят взрослые, как бы помладше, ну, кто все приходит, его приветствует, ну как бы вот, такая вот как, бы, партийная подпуль. Вот, и у них книжка, что видела, на книжке написано «Растопай», «Тап Гонг». «Тап Гонг» и «Магин видите? Но «Тап ГОНГом называли «Боба Марли». Вот это вот, как бы, конспиративное имя «Боба Марли» было «Тап Гонг». Вот, а, то есть «Тап» — это жесткий, а «Гонг» — это то, что при ритуально употреблении в Сатарианском Тарвике. И поэтому вот его полуварли, марли сказать, и вы так, вон, Вот. А самого известного его сына, Дэна Ромали, зовут еще Джуниор, а, джу вот, указу, вот, молодой. Но символически перегружено, конечно же, очень много появляется людей, вот, в этой жизни. Вот, фотографии Марку Гарви, Чегевара, Харри Силаси, Малполь Микс, ну, то есть... Зайн из Эфума, он сказал. Вид Аплайну в Жудову, потом такая вещь, как все это... Как все это супруга Харри Силаси. Так, ну вот, ладно, это заканчивается А вот сейчас, а, вот у меня не тут, а вот сейчас я искал себя на страничке, поверьте, просто ВКонтакте нет, на ютубе я нашел, например. Вот. А, ну, чтобы вы по -по понимали еще, что такое Drum'n'Bass, например, вот есть такой же генерал Леви, Генерал Леви который известен в первую очередь стал он тоже он сотрудничал с Конганати в 90-е годы. А, но я не буду вам показывать буяку-буяку, но, наверное, все, может быть, люди такой даже был как-то в какое-то время очень было молодо. Можно слышать «Буяка! Буяка!» В одно время из каждого окна можно было услышать «Буяку! Буяку!» Дженерал Леви — такой очень востребованный рогомафин-певец, который зачитывал с очень разными драм н продюсерами. Ну вот, например, у него клип такой, без какого-то специального религиозного содержания, без вообще без всякого, но тут он, посмотрите, как он просто и это кажется, уже вот музыка ну на пределе, потому что он вот читает Таргамафи, но вот, он делает это так быстро, так динамично. Ну, просто мне, я решил, что надо вам это показать, чтобы вы понимали вообще о чем речь, потому что так я такого еще не видел, кажется быстрее, чем э, Джена. При этом да, но она вообще он с одной стороны очень длинные треды, а и он, его зовут Генерал Леви. Ну то есть сразу такая. А, Понятно, к какому контексту опять это все отсылает. Военный, еще военный, вот этот военный стиль тоже очень важен, например, в растоферианстве, потому что Лев иуды, потому что он воин, как бы, он conquering line of Judah, то есть побеждающий Лев иуды. И поэтому тема, как бы, ну, и когда вы слушаете группу Пятницы и он говорит: "Я солдат", это, конечно, вот отсылка к вот, э, такому э, растоферианскому вокабуляру, да, по словарю. А, вот, потому что я... А он солд он поет, да, то есть я как бы вот э, солдат Джа. Ну, вот. А, при этом, да, посмотрите, он специально никаких религиозных текстов не поет. Но вот его так зовут, и вот он так выглядит например. Но это очень быстро. Но! Кстати, я вспомню, почему я этот клип выбрал. Потому что нет, потому что будьте внимательны, вы услышите. Вот так вот, как, ну как в, в поэзии какого-то человека, который уже вышел из какого-то, например, э, контекста, вдруг что-то присутствует как след, этого а, и происходит как бы ну в каком-то смысле такое полное подключение. Будьте внимательны, вы услышите тут про Бабилон кое-что.

музыкалической точки зрения, это, это, это вот новый его клип. С музыкалической точки зрения тут вы уже встречаетесь с драмой бейсом, который превращается в тренд.